Приветствую. Цивилизованно сможем поговорить. Легко. Я из России, город Краснодаровый. А Украина, Днепро. Был у вас в 2010-м. Красивый город. Ну тогда он назывался еще Днепропетровск, но мне все равно очень понравилось. 16-м Ага. Я обсуждаю здесь политику взаимоотношений между нашими странами. Поговорим. Может быть, вот я русский, я гражданин России, может быть, есть какие-то вопросы ко мне на эту тему, я бы по мере сил постарался на них ответить, у меня будет ряд вопросов к вам. Навоевались ли вы? Делаете ли выводы с вашей войны, которую Путин развязал, по нынешней обстановке, которая начинается в России? Какие выводы? Вы <связывая> выводы я делаю, но Путин никаких войн не развязывал, он как, как раз старался ее избежать до последнего, как мог, mm. изо всех сил. Развязал войну человек по фамилии Турчинов, если мне не изменяет память, объявив карательную операцию под названием АТО. Выводы, да, конечно, делаю. Главный вывод украинцы нам никакие не братья. Это К сожалению. Это супер. Да. У вас говорит, в Краснодарском крае есть радио украинское. Это лишь не братья. Как это так? этих людей, которые радио на украинском языке, куда ты их отправил сейчас? Никуда. А как ты, они ж тебе не братья? Кто? Не братья. Кто? И Кто? Что, враги? а чечены вам нельзя? братья? Чечены вам братья? Нет, чечены наши соседи. Ага, вот так даже понял, принимается. Да. Петляет, легонечко раз так петляет. А расскажи мне про Турчинова, давай. давай, ты же такой петлят? знаток, Пять? да подожди, все, забудь. Это про тормози, Турчинова, ты, ты же про, Турчинова тут. Ты же про Турчинова, мы же продолжаем про Турчинова. Ты что-то с темы на тему скачешь. Не, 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 Турчинова, да? Турчинова, ты же Турчинова начал. Ага, ну, ну Турчинов, Турчинова. так что Турчинов, развязал, расскажи мне. Он объявил, объявил, сначала пригрозил антитеррористической операцией. Правильно. А, а потом ее обе а, против террористов. Да. Все жители Донбасса террористы. Почему жители? Почему все? Почему ты решил слово все ну, употребить? Потому что в процессе... А ты... анти... да, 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 говори. Вопрос очень простой. У украинцев что есть? Волшебные артиллерийские снаряды, которые на лету определяют террорист перед ними или нет? Вроде а бы, где, где снарядами снаряды. стреляли, расскажи мне. По Донецку, по Луганскому, Мало людей погибло. Знаешь, вот так что? года. Я Дончанин и при мне в четырнадцатом году это все было. Расскажи мне, так. Дончанину, ты там не был. Угу. А расскажи мне, кто же по мне снарядами стрелял? Вот это интересно. Аж даже интересно. Смотри, видишь вот это? Я тоже могу тебе на что я Дончанин. А, а то вот вер, ты, это знаешь, ты только меня. и можешь балаболить. А ты меня можешь проверить? Это ты только можешь. А балаболить. ты можешь у меня проверить, нет. Ну, и как или я у тебя проверю? А спроси. Мне, пап, Прописка. Ты в Донецке жил, да? Конечно. Я до сих пор а в Донецке почему же, прописан. А ты А потому что Россия напала на нас, оккупировала. А драпанул то ты почему? В смысле, что я эвакуировался? Я же гражданский. А, а военные россияне с оружием зашли. Ваши тоже, ваши тоже суджи этот самый драпанули тогда получается, да? Да-да-да-да. Ну да-да-да. У вас же такая тематика. Ну так давай про Донецк поговорим. Про Донецк говорим. Кто ж там этот самый? Какими снаряды? Давай так. Вопрос. Какими снарядами стреляли? Или что? Все? Поплыл? Артиллерийскими. Где? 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 Куда прилетела по Донецку? Ты задаешь вопрос, а потом непрерывно трендишь сам, не давая ответить. Так а Очень ты уплываешь Куда стрельнули по-донецку из снарядов? Давай. Много куда. Скажи. А скажи. Скажи. Хочу тебе сказать? Тебе точный адрес прилета? Куда, был? да, хотя бы примерно. Как? Да, нет, центр Донецка. Не было. Не было ни одного не Донецка? Не было. А, окей, хорошо, как скажешь. Все? Раз ты сам все? родом из Донецка. Да-да-да, конечно, все. Поплыл. А, а у а тебя фактов куда? нету. Ты ляпаешь языком. А Арт... не, не, не. Турчина стрелял а, чем? Снарядами по Донецку? Все Куда? Все это, все. Откуда Никакой информация? Стреля... Не... Никакой информации. Вот, вот понимаете как? Это... Он уже не знал, на кого нарвется. Тебя... Давай дальше Я нарвался, нарвался на очередного дегенерата, который... А все, начинай а, на сяна... говорить, поговорим нормально. А я ж тебя ни разу не обозвал. Ficar... <"Н> <Art> ты обозвал меня лжецом. Это вообще Нет, невероятно. вообще, ты посмотришь запись потом. Обязательно. Какую запись? Чего ты взял, что я веду запись? Потому что вижу, что ты пытаешься писать. Пытаюсь. Да, но у тебя не получается, потому что, что ты меня не пытаюсь? выставишь, что я из Донецка, ты сейчас вот в лужу сел. Ты, ты, ты Донец... сел, ты в, считал, лужу. сел. Ты в лужу, ты в лужу сел. Ты из Донецка, но ты оттуда драпанул. В вот чем проблема? Что значит драпанул, расскажи мне? Э, значит, собрал манатки и убежал в страхе. Да. Вот что я мирный да. человек. Okay. Хорошо. Мой город оккупировала Россия. Все. Что? Окупировала, оккупировала. Подожди, в каком году твой город оккупировал Россию? В 14 а есть какие-то факты, что российские войска. У меня наличный, наличную камеру я фотографировал. Я фотографировал. Как заходили войска? Какие войска? Российские, безопасновательным знаком с оружием. Есть! Есть! на моем канале это уже все есть. Флагами махали. Рашка. Рашка. А ты понимаешь, ты в лузе сел? Нет, а тебе тебе ничего, ничего остается делать, как сейчас. Ой-ой-ой. Сейчас еще замотюкать. А ОБСЕ, ОБСЕ не было тогда, не еще не было их тогда. Конечно, не было, а в каком году зашла ОБСЕ? В каком году ОБСЕ зашла? Нет. Куда зашла? В Донецк. Никто не заходил в Донецк. ОБСЕ, в каком году зашла? Ни в каком году. Ты слово ОБСЕ только что сказал. Ну, Мы будем по, отрицать, на, по пятную, по пятную. Слабый, слабый покажи слабый ложжил не что тебе показать того, что российские войска были на донбассе в 2014 году. хоть зашли без опознавательно до да масса видосов покажи на ютюбе доказательство чтобы хорошо что будет, ну, для... Нет, хорошо, окей. Доказательство... Что будет назови, для тебя доказательством как, как видос... Видос Что YouTube, будет который... для тебя доказательством а то что ты скажешь знает. это не доказательство См... согласен смотри Видеозапись, которая была выложена на YouTube в 2014 году, на которой видны российские войска, и на которой можно определить, что местонахождение оператора во время этой записи, это территория Донбасса. Дай мне название такого видео, если ты не обосранец, если ты не балабон. А, хорошо, давай. а если я тебе дам, как ты себя назовешь потом? Давай, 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 давай. Я, я тебе... Секунду. Не, не, мы же договоримся да. на берегу. А Сначала... то ты сейчас... Нет, ты не сейчас так подожди, смысл мне тогда тебе доказывать? Объясню, окраинцами окраинцами мне не надо, бог, или или смысл? Мне надо, причем тут это, смысл? Смысл мне с тобой тогда что-то доказывать? А ну смысл, если такое... ты скажешь, это не доказательство. Ну, Пожди, пош... ты, ты утверждаешь, что ты гору доказательств уже выложил на YouTube? Тебе нечего скрывать. Смысл да, я же не я тебя туда. ищу. Только я хочу с тобой, а, ну, я хочу сатисфакцию получить. Сатисфикшн ага. мы получили, когда подписали с вами минские соглашения Я собачий, понял, этот чувак спидором. пошел, поплыл О-о-о, ты что, обосрался, что, что. давай Подожди, а я тебя ни разу не обозвал. А что ты меня пытаешься обозвать? Ты думаешь, это силы тебе придаст? Ни хрена. Ни хрена, ни хрена. А что это ты так обосрался? Что ты перешел подбирай, на такую лекцию? Не Смотри, ты не же не попросил меня. нормально не поговорить. Нормально же, же, же ты попросил говорить. Не соскакивай с темы, пожалуйста. Я не соскакиваю, но нормально же ты просил говорить. Ты просил нормально говорить. И загорелся. Почему? Видать, что-то такое не подгорай, у тебя. Дай мне название видео. Да, я, я, я же даже не я успеваю как... тебе это самое, ты ж тут начинаешь накидывать. Потому что ты непрерывно съезжаешь с темы и рассказываешь. В смысле? Ты, я, да? я ищу. А, я думал, тебе искать не надо, у тебя там... Да города, ты думать не умеешь, не потому что, как конечно, ты думаешь, конечно. это самое, это все... 100%. Колонна российских, российских войск. Mm -hmm. Это название видео? Да я сейчас по поисковику дам, потом тебе скажу, как называется видео. Конечно. Давай, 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 так. смейся. Давай, давай, давай. Ты же не пишешь, да? Нет, я не, не пишу. Не пишешь. Да, отлично. Не пишу, отлично. не стримлю. Я просто общаюсь с людьми. Ну, иногда да. попадаются. Значит, называется вот так. Такой... Колонна российских войск едет в сторону Украины. Пиши. Колонна российских войск да. едет в сторону Украины. Да. Подожди. А где нет, где ты едет? пиши. А там все видно. Там все понятно. Нет, не нет, на видосе все понятно. Если они едут в сторону Украины, то они еще не по украинской территории едут, верно? Эй! Ты не суток, нет? Я тебе транслирую. Не надо, выключи этот тренинг. А что ж, ж такое? А я же тебе Да, ваши а, доказательства а нам не доказательства. Нам М -м. Не доказательства. А что ты так? Секундочку. А что ж ты так? Ты можешь дать договорить? Или ты непрерывно трындишь, чтобы перебить собеседника? Давай. Сумму? Ну давай, что? давай. Ты же уже понял, что ты все. Если колонна российских войск идет в сторону Украины, то она едет еще не по территории Украины, я правильно понимаю? А только в сторону Украины. В Горловке, на обосранишься, не слышишь меня? кошмар такой выключай свою телепропаганду, мне это неинтересно либо я с тобой общаюсь, либо я пошел дальше ой, ты не слышишь меня? ваши доказательства нам не доказательства это полное говно, еще раз все, меню капа да и он говорит, я не пишу Кому же ты рассказываешь? Идем дальше.